Боже, прикоснись сегодня к нам, принесу славу, хвалу и честь от нас сегодня. Господь, мы хотим, чтобы Ты один был превознесен на этом месте. И мы говорим, Господь, был превознесен. Отец Небесный, чудный Бог, бесподобный, единственный Господь, прими славу и честь сегодня. Прими славу и честь. Господь, служи нам, проговори каждому к сердцу. Господь, исцели всякую рану, всякое огорчение в сердце Твоего народа. Подкрепи, укрепи, Господь, подними и сделай нас, Господь, сильным народом для Тебя и в Тебе. Господь, слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: спасибо, прославление, это было здорово. Дайте Богу аплодисменты за прославление сегодня. Да, вы в курсе, да, что мы сейчас учимся и читаем по книге «Шаги с Иисусом». Да, есть единая система библейского образования. Почему это нам надо? Дело в том, что очень часто мы приходим в церковь и нету систематичного понимания всей Библии. Получается, что некоторые люди приходят в церковь, а азы не знают, потому что мы пришли в церковь, ну, не с самого начала церкви. Эти азы были даны в начале церкви. А сейчас мы уже присоединились на второй год, третий год, пятый, 10-й год. И уже пропустили некоторые вещи. Получается, что не стыковки какие-то идут в понимание людей. Нету базы серьезной. Поэтому желательно, друзья, хотелось бы, чтобы все вы приобрели эту книжку. Это будет 3 этапа. Это всего лишь 3 гривны. Церковь платит за них. Но почему вам продаю за 3 гривны? Чтобы просто не выбросили. Чтобы каждый показал хотя бы какую-то ответственность. И уже нет, но скоро будет. Чтобы вы могли сами изучать эти темы дома. Это все то, что мы готовили тщательно, годами и готовили его. Но подготовьтесь и заметьте себе, будет 2-й том, 3-й том, может быть 5 до 5 томов будет их. Чтобы вы могли вместе с нами это здесь, это изучать на служении и на домашней группе тоже это изучать. Слава Богу. Ну что, на этой неделе 5-я, где у нас пастор Виталий? Ты там? Наверное, народ захочет меня слушать сегодня. Нет? Или потому что они, наверное, уже заскучились. Потому что я все это дело не понимаю. Я, честно говоря, помню, ну, нельзя это говорить. Надо изучить. А то я скажу, что я не понимаю, и вы все скажете, не надо, пастор сказал, не надо. Не, нам надо это изучать. Обязательно. По программе. Но просто я, честно говорю, что лучше от сердца люблю, короче. Это тоже мои, от сердца было, но короче, возьмите это дело. Да, давайте возьмем и будем работать. А теперь я постараюсь, как у меня получится. Вы уже меня простите, как сегодня. Значит, сегодня мы говорим о молитве, друзья. Молитва – это дыхание верующего. Это то же самое, как жизнь. Без молитвы ничего не делается в физическом мире с Божьим благословением. То есть Бог на земле ничего не может делать без того, что его народ просит его об этом. Давайте подумаем с вами, братья и сестры. Если Бог всемогущий, почему я должен молиться, прежде чем Он что-то делает для меня? Почему я должен молиться? Если Он всемогущий, если Он меня любит, да? И Он всемогущий, Он меня любит. Неужели Он не знает, в чем я нуждаюсь? Неужели Он не в курсе о моих проблемах? Что вы скажете, Он в курсе или нет? А зачем тогда молиться? Если Он меня любит, Он в курсе, зачем тогда Он его еще просит? Есть же такие типы, такие люди,
которые вообще в нашем обществе, и, может быть, среди нас сидят, которые никогда ни у кого ничего не просят. И это для них гордость, это для них объект их гордыни, что а я ни у кого ничего не прошу, а я ни у кого ничего не прошу, а мне неудобно просить. Даже у Бога, это, конечно, гордость, но вот такие, зачем тогда нужно просить у Бога все-таки? Зачем Бог говорит, чтобы у него спросили, молились? Причем еще, сколько приходится молиться порой за некоторые вещи. Что вы скажете? Чтобы смиряться? Окей, неплохое причина, но это тоже пойдет. Так, не слышу. Чтобы общаться с Богом. Класс, тоже хорошо. А то, если бы не надо было бы молиться, Бог бы себя там существовал, а мы себя здесь существовали, и мы бы сказали, а зачем ты нам даже сейчас, когда надо молиться, и то половина мира так и живет, зачем мне Бог? Я сам себе Бог, герой. Да, действительно, чтобы общаться с Богом. Потому что, чтобы жить в этой земле, на этой земле, нужно дыхание Бога. Почему? Потому что суть человека есть дух его. Дух его, который в нас. Вы помните, когда Бог, Бытие, 2 глава 7 стих, образовал человека, он что? Вдохнул в него дыхание его жизнь. И человек стал гомо сапиенсом. Человек стал душою живой. Человек стал гомо сапиенсом. Человек стал живым душой. Что сделало человека живым? Дыхание Бога. Теперь слушайте принцип. Это человеческий, это натуральный, это естественный наука. Это так говорит. Что то, откуда и материал был взят, чтобы он мог продолжать дальше существовать, он зависим от этого, он очень зависит и питаться от этого источника, откуда он был взят. Допустим, если вы возьмете сейчас плантация, какое-то, растение, да? Это, конечно, искусственное, вы догадываетесь, да? Допустим, если вы бы взяли растение, вот это цветы с корня, и положили бы здесь на земле, без почвы, что с этим растением произойдет через 2 недели? Засохнет. Почему засохнет? Потому что если растение вышло из земли, для дальнейшего существования и дальнейшей жизни невозможно без постоянной связи или связка и контакт с этим источником, откуда он произошло. Допустим, потому что растение от земли произошло, и поэтому она вечно будет зависима от земли, чтобы прожиться дальше, чтобы существовать дальше. Допустим, рыба, откуда она, где она живет, рыба? Рыба живет где? В воде. Вы знаете, почему в воде? Потому что 99% рыбы, это чего? Содержание. Вода. Она произошла из воды, из земли. Чущу земля там, которая из воды. И поэтому без земли, без воды, рыбы ничего делать на земле. Она не может жить. То есть все, откуда кто произошло. Допустим, чтобы вот это здание наше, да, чтобы она могла дальше держаться, есть цемент, есть есть цемент и вот все то, что мы делаем, да, и железо и так далее. Если железо начинает падать, если мы не поставим другое железо, оно не устоит. Если вот мы из цемента, не цемента, бетон, да, если мы из бетона сделали здание, если оно начинает валиться, если мы не поставим опять бетон или что-то, чтобы его сделать, оно развалится, то есть все, жизнь так и есть. Все откуда, вот материал, допустим, если это порвется где-то, или где-то, если мне надо его защитить или ремонтировать, надо использовать опять одежды или нитки, то это такой же материал, откуда она идет. Я не могу взять бумагу, допустим, и наклеить на одежду и говорить, что, потому что это не из бумаги, она была сделана из одежды. Допустим, я не могу взять железо, допустим, говорю, чтобы вообще никогда не порвалось, я поставлю железо, буду его шить. То есть тоже не получается. То есть это
естественно, написано, что Бог делает все из своего рода. Он говорит, что каждый по роду своему, каждый по роду своему, каждый по роду своему. То есть Бог, ну так все есть. Поэтому теперь слушайте меня дальше. Человек таким же образом, он не может. Человек стал живой душой, благодаря чему? Не слышу. Дыханию Божьей. Поэтому, чтобы человек мог жить полноценной, радостной жизнью, ему обязательно надо общение от дыхания жизни. Откуда? Это Бог, его жизнь. Это жизнь того Бога, который вдохнул в него, чтобы человек мог продолжать жить полноценной жизнью, ему надо общение с этим источником, с этим Богом, откуда это дыхание. Дыхание Бога, Дух Божий. То есть Дух Святой, человек должен общаться с ним, чтобы он мог быть спокойным в душе, чтобы он мог вырастать нормально, здоровым. Когда мы приходим к Богу, все восстанавливается. Но в случае человека, человек не только сделан из Духа. Дух – это его суть. Но кроме сути, человек еще имеет его тело. Но что такое тело? Очень просто. Тело человека – это примерно 15 ведров воды. Или сколько воды? Да, 15 ведров воды. И один ведро, один чего? А? Да, земли, я знаю, земли, один, я не помню, какой размер. Да, один, ну, какое количество земли? Прах. Одно ведро, наверное. Да, одно ведро воды, земли, и 15 ведро земли. Я не помню. Воды. Воды 15, ну, короче, мало земли очень. Мало земли. Мы думаем, что очень много. Но кости и так далее, это все прах. Допустим, если человек какой-то умер 100 лет тому назад, вы похоронили его, то это все становится как одобрение украинское, как называется, что он назовет станет. Почему? Потому что человек из земли взят, то есть тело его. Все превратится в землю. Даже то, что мы ходим с вами сейчас здесь, по земле, мы ходим с вами по трупам. Только мы с вами этого не знаем, к счастью. Ну, 1000 лет тому назад, 100 лет тому назад, сколько? Одобрение стало. Оно стало черноземом. Удобрением стало. Поэтому, короче, чтобы человек продолжал жить на земле, существовать. Во-первых, не хлебом одним жить человек будет. Значит, хлеб первое. Что такое хлеб? Это физические вещи. Чтобы плоть поддержать. Я не могу прийти сейчас к вам и говорить, а я духовный, я такой гигант, я не буду кушать хлеб, я не буду вообще кушать вообще. Я же духовный, я вот начну, Бог тебе скажет, когда ты умрешь и пропадешь к нему туда досрочно, он тебе скажет, ну, слуга мой дорогой, кто тебе сказал, что ты с одним духом сделан? Ты же еще сделан землею, а чтобы жить на этой земле физически, мирском земле, надо поддержать твое тело, физически это самый режим надо поддержать, надо кушать. Что такое тело земли сделано? Значит, чтобы жить на земле, чтобы тело продолжало существовать, надо, чтобы она постоянно питала земле. Поэтому мы кушаем мясо. А вы знаете, что такое мясо? Земля. Поэтому мы кушаем, потому что это как мы тоже земля, тело. И вода. Поэтому врачи, что они вам скажут больше всего? Самое полезное, что можно кушать, чем можно вообще в жизни, это вода для человека. Не даже не еда, вода. Надо пить несколько литров воды в день, 6 литров, да, в день надо пить. 2, да, или 3, но не важно. Но не помню. Но надо, я сам все равно, наверное, столько не пью. Но ничего, но надо пить воды. Тем больше пьешь, тем здоровее будешь. Это факт, это медицинский. Говорит, женщина знает, это моя жена все знает, она мне постоянно говорит. И я понимаю, что это правильно, но мужчина, некогда. Короче, чтобы жить нормально, надо питать постоянно плоть. А раз плоть сделана от воды и земли,
надо пить воду много, и, во-вторых, надо кушать. А что такое кушать? Все, что врачи говорят, или диетологи, самой полезной пищи, это какой? Зелень. Растительный. Почему растительный? Потому что человек есть земли. Это все то, что идет от земли, самое полезное для вас. Почему? Потому что тело зелено из земли. Но, к сожалению, второе сейчас, это истина, мало кто знает. Поэтому Иисус и говорит, не хлебом одним жить человек будет, но и всяким словом. Слово есть дух. Бог. Всяким словом, исходящее из уст Бога. Потому что Бог понимает, что тело это еще не жизнь. Допустим, кто-то умер и лежит. Мы говорим, он умер. Как это умер? Когда лежит? Посмотрите, он еще здесь. Потому что он уже умер, потому что духа нет. Вот, но мы часто, 90% мира, шеф как делают, или 60%, они только кушают, кормят плод. И думают, я живу. Да, твое тело живет, но ты не живешь по сути. Твой дух мед. Поэтому Бог говорит, не хлебом единым. Но, чтобы жить внутри, надо общаться с Богом, Словом Божьим или Духом Божьим. Вот почему молитва еще. Бог сделал так, чтобы мы могли понять, что точно как вот эта рыба не может жить без источника, откуда он, точно ты не можешь жить без своего источника. Причем не только без Бога не можешь жить, ты не можешь жить без своего второго источника. А какой это второй источник? Земли. Точно так, как вот, это растение не может жить без своего источника, откуда оно было. Все, чего, произошло, то должен поддерживаться этим, если он будет жить. Вы понимаете меня? Это нормальное природное. Почему Бог говорит? Посчитайте отца и мать. Это источник, откуда ты вышел. Если ты не будешь посчитать отца и мать, какой последствия Бог сказал будет? Что будет? Не, что будет? Если ты очень долго жить, посчитай отца и мать. Если ты не будешь посчитать отца и мать, ты умрешь рано. Почему? Потому что нет источника. Ты не поддерживаешь связь с источником, который тебе жизнь дал. Вы понимаете, да? То есть, все так, оно взаимосвязано. Но еще, поэтому Бог поставил себе же условия. Он не может ничего. Это еще одна причина. Но я сейчас вам дойду до этого. Еще одна причина, почему нужно молиться нам, это потому что Бог на земле сам себе ограничил. Бог сам себе ограничил на земле ради нас. Когда Он дал землю человеку, Он сделал его там господином и правителем. И когда, то есть, и Бог сделал закон такой, называется время и пространство. Что такое время и пространство? Пространство, и мы называем его одним словом материя. Материальный мир. То есть, чтобы жить в материальном мире, как полноценный участник жизни на земле или в материальном мире, нужно приобретать или приобрести то, что называется плод или материя. Ты сам должен быть материей, чтобы здесь жить. Что имеется в виду? Бог есть дух. И из-за того, что Он есть дух, для Него будет незаконно духом гулять здесь, ходить и подходить к тебе. Ты его не можешь видеть, ты не можешь его осерзать, ты не можешь его понять, ты не можешь его с ним поговорить. Дьяволу и любой дух им здесь незаконно быть. Вот почему все духи, бесовские духи, бесы, нечистые духи, они постоянно должны в кого-то войти. Поэтому мы говорим, что человек что одержимый или обладаемым дьяволом. Потому что он, пока дьявол не будет где-то жить, у него не будет выражения, средства выражения. То есть дьявол должен свое дело тоже делать через кого-то. И Бог тоже, хотя он и Бог. Он сделал земли для физических людей, для материальных людей. Поэтому, чтобы здесь жить, надо быть материальным. Даже сам Бог, когда он хотел помочь и спасти человечество, он вынужден что делать? Войти во плоть. Сначала было Бог, сначала было слово было с Богом, слово это было Бог. И это слово стало
плотью и родился, и мы его назвали Иисусом. Почему? Потому что, чтобы, как бы он нам не хотел помочь, пока он не приобретет плоть, он здесь будет недействительный. То есть, никто вообще, во-первых, его не увидит. Во-вторых, никто с ним не может общаться. Во-вторых, люди будут странно на него смотреть. Кто-то когда-то видел призрак. Он страшно становится. Вы начнете убегать. То есть, Бог сам ограничил свое пребывание или свое влияние на земле, только если мы, как равноправные или полноправные житель этой земли, если мы, кому он отдал землю, если мы будем его пригласить, запрашивать, и способ, как его просить и пригласить прийти и вмешиваться в наши земные физические материальных дел, и называется что? Молитвой. Аминь. Теперь, почему тогда иногда получаются затяжки такие? Но молитва. Ты молишься, не получается. Молодец. Потому что после грехопадения человек перестал быть единственным полноправным жителем или хозяином земли. Что произошло? Потому что человек упал в грех, он передал владычество или контрольный пакет, или как это, да, над землей передал кому? Кто его победил? Тому, кто его победил. Он это контрольный пакет передал сатане, кому он проиграл. И дьявол стал, согласно 2 Коринфянам, 4 глава, 4 стих, стал временным маленьким богом земли. Почему люди говорят, катастрофа на Карабаха происходит, или катастрофа где-то там происходит, а там неустройство происходит, там какая-то... Почему Бог? Где же Бог? Если дети иракские умирают. Но где Бог? Где же Он, Бог? Вы верующие такие, вообще с вами непонятно что. Где Он? Если Он есть, значит, что-то с ним не в порядке. Либо Он вообще теряет контроль над землей, которую Он создал, либо Он вообще плохой руководитель всего-навсего. Либо вообще его вообще нет. Вы знаете что? А я с этим согласен. Я с этим согласен. Либо его вообще нет, а я знаю, что он есть. А чего тогда все эти, то Палестина сегодня, то Израиль, он же говорит, что это его избранный народ. Почему именно там эти все драки постоянно? Либо он вообще плохой руководитель. А как это понять? И война везде. Молодец. Если бы я не знал того, что я знаю, я бы тоже так считал. Однако мы знаем, что на этой земле, кроме Бога, который мы приглашаем, чтобы Он вмешался сюда и стал влиять на наши с вами урегулированные наши отношения здесь на земле, земным, то дьявол еще имеет право. Причем, честно говоря, право и власть и авторитет, который владеет и имеет сатана на сегодняшний день, намного сильнее, чем той власти и того авторитета, который простой людина имеет. Потому что когда человек упал в грехопадение, человек стал как бы под сатаной уже. Он стал хозяином. Вы помните, я вам докажу это, помните Матфея 4 глава? 4 по 8 стихе. Когда Иисус также, когда дьявол также пришел, как он и пришел к Еве, испытать Иисуса, он говорит, слушай, посмотри на все богатство мира, преклонись мне, да? Или как он там сказал? Поклонись мне, и я тебя отдам. Все. Потому что это все предано в мои руки. Все богатство мира всего. Он понял, что Иисус пришел, чтобы отвоевать мир обратно у него. Поэтому он говорит, а зачем тебе идти на крест? Ты просто преклонись ко мне. Но Иисус-то понимает, что если и он опять преклонится, вернемся в точке начальной, номер 1, что опять, не то, что человечество опять
под ним. Вообще, божество тоже уже будет под ним. Поэтому обратите внимание на то заявление сатаны. Он говорит, мне это все передано. Весь мир мне передано. Я теперь хозяин. 2 Коринфянам, 4 глава, 3-4 стих. Так и говорится. Он часть, действительно есть Бог этого мира. Так что его позиция намного предпочтительнее из-за падения человека. Поэтому он и владеет, и имеет право здесь быть. Не то, что мы имеем право здесь быть. Он хозяин вообще, по сути дела, всего. Временный. Это как бы срок аренды. Вот на тот срок аренды, который Иисусу было, человеку было дано, когда человек проиграл это аренды, он уступает как бы право аренды этому человеку. Но это не навечно. Все равно Господня земля, и все то, что наполняет его, то есть хозяин есть Бог, но он дал аренды. Допустим, мы здесь, да, сейчас с вами, в этом зале. Вы знаете, что у нас нет договора, у нашей церкви нет договора с хозяинами. Это хозяин, это городская администрация. У нас с ними нет договора. А как вы тогда здесь? Дело в том, что вот есть такое социальное партнерство, организация, общественный фонд, который принадлежит правительству. И они заключили, потому что здесь раньше у них был салон, машины продавали. И у них были отношения с этим. И заключили договор, якобы на коммерческие деятельности, да? Они уже показались в это время, а нам надо было здание. И они потом с нами перезаключали, как это называется? Субаренды, да. Субаренды перезаключили с нами. И мы теперь нас пустили. А потом, когда они уже очнулись, эти городская администрация, что это церковь здесь собирается, они, давай будем биться, давай будем выгонять. А те говорят им, у нас договор на 5 лет. Поэтому эти 5 первые годы они не могли ничего делать. Поэтому, когда это уже аренда закончилась, они говорят, мы все отказываемся продлевать. Вы знаете, в чем проблема? Вы поняли теперь, да? А мы себе собираемся. Возлюбленному своему он дает сон. Они себе судятся и так далее. Но теперь, и только из-за того, что право аренды, договор закончился, только из-за этого нас могли выгнать. А до того, шумите сколько хотите. Точно так же здесь. Бог дал человечеству землю на эксплуатации, может быть, на, скажем, 6 тысяч лет, или 6 миллиардов лет, или 100 миллионов лет. И когда человек упал, уступив это от права аренды, Бог не может сейчас прийти и говорить, а я тебе Бог все равно. Сатана, значит, чего ты собрал? Он говорит, слушай, Бог, отец Бог, ты же справедливый Бог. Ты же дал это ему, а он не уступил на твое право аренды. Длится на сколько? 6 тысяч лет или 6 миллиардов лет. Вот. Я же теперь законно его собрал у него. Он уступил мне, он упал мне. Поэтому Бог должен придумывать другой способ, как человека искупить. И поэтому теперь, как у нас право получилось? Вообще-то, раньше у нас дьявол мог издеваться над миром, как хотел. История человечества начала резко меняться к лучшему, только когда Иисус пришел. До того, мы были как рабы с рукой сатаны. Весь мир вообще. Вы знаете, люди приносили в жертву детей своих, допустим. Вы думаете, в Африке? Не только в Африке. И в Европе здесь все это было. 5000 лет тому назад, 4000 везде. Люди приносили друг другу в жертву. Люди завоевали страны, они порабощали народов. До недавнего времени, до 200 лет тому назад, или до, может быть, 100 лет где-то. То есть, кошмар было. Даже после прихода Иисуса. Но до того еще вообще темнились. Именно после того, как Иисус пришел, что он сделал? Он опять, он говорит, теперь я тоже человек. Человек упал тебе и уступил тебе это право. И я тоже человек. Я прихожу в область человека и говорю, теперь приношу им
Это пока твоя аренда, но я обеспечиваю, уверовавшие во мне, обеспечиваю альтернативное царство. Даже у тебя на территории. Я приношу или принес на землю царство Божие. Чтобы всякий, это как дом убежище. А те земля вся еще находится под завладением сатаны, но это как посольство американское он построил. А украинское правительство знает, если уже кто-то убежал в американское правительство, посольство, он имеет право трогать. Вы понимаете? Иисус принес царство Божие и говорит, если кто поверит во мне, я умер за них, я оплатил за этих я оплатил. Не будет разговоров. Ну, вы понимаете, да? И когда мы уже спасаемся, вот почему называется цивилизация приходит. Там, почему что такое цивилизация? Это вообще-то понятие христианское. Там, где христианская культура проходила, когда люди покаялись, приняли Иисуса Христа, цивилизация приходила. Потому что стандарты Божьи сразу, они входят в другое царство. Они начинают молиться Богу, и Бог начинает иметь право заходить и вмешиваться в их ситуацию. А до того это право имел только Израиль в основном. Потому что он был избран Богом. Вот. А теперь вся земля, благодаря Иисусу. Вот молитва нужна, чтобы дьявол теперь не издевался над нами, как хотел сам, по его решению. Молитва теперь нужна и важна, потому что мы теперь знаем, что Иисус-то уже нас избавил. Теперь, хотя мы живем еще здесь на земле, но мы вправе спросить Бога, пригласить Его, чтобы Он пришел вмешиваться за нас. Потому что мы искуплены им, мы дети Его, мы имеем право запросить помощь из Бога. И за другого мы можем просить, потому что раз мы дети просим, небо двигается. Или это слишком сложно для вас? Я думал, сложновато. У вас, наверное, начинают возникать вопросы сейчас. Задавайте вопросы. Или пишите сейчас. Я хочу ответить. Я хочу, чтобы вы имели это понимание. Навсегда. Почему катастрофы где происходит? Потому что сатана тоже имеет право здесь быть. И он не только просит, как мы молимся Богу, чтобы он пришел сюда помочь. Он здесь живет. Он в воздухе. У него есть свои иерархии. Начальство, власти, мироправители тьмы века всего, и так далее. Разные духи, дух злобы поднебесной, которые он планировал, расставил по всей территории земли. И бесы, которые ходят от человека, от животного, везде и управляют это самое, делами его, и творят зло, и через людей творят зло, которые не покорились Христу. И это понятно, почему нужна помощь, нужно молиться. И почему мы молимся иногда и тянется, и затягивается, то не слышно, потому что дьявол противостоит. Он тоже останавливает это, поэтому мы должны быть в хорошем отношении, очень хорошем отношении с ним, с нашим источником. И мы просим у него, и благодаря авторитету, который мы имеем с ним, тем больше у тебя авторитет с ним, тем больше у тебя тест, допустим, вот это дерево, да, вот это вот цветы, если оно будет хорошо посажено на земле, тем больше почва, где она посажена, тем больше удобрение, вода, тем больше она будет крепче расти, здоровая и так далее. Правильно или нет? Но если она будет на песке только посажена, она будет очень слабо, ужасная, желтая, точно так же мы. Тем больше твои отношения, тем крепче, тем теснее отношения к твоим источникам, тем, допустим, кто-то мне говорит, что есть такой аквариум, да? Вы знаете, что такое аквариум? Вот в аквариуме есть такие рыбы, которые ставят сюда, желтые, красные. И мне кто-то говорит, я не знаю, если это правда или нет. И крокодил даже иногда в аквариум ставят. И говорят, иногда крокодилы и даже рыбы не растут, и даже крокодилы не могут больше расти, только потому что по размеру аквариума. Если аквариум побольше, он будет больше еще расти. А если аквариум совсем маленький, он как и маленький, все, ограничен. Также и человек, когда мы имеем отношение такое с Богом, это мы, тем теснее это отношение, тем теснее, тем больше возможностей у тебя. Допустим, когда я имею очень хорошее отношение с Богом, я начинаю говорить, Господь, и сразу небо открывается.
А когда у тебя никакой отношения, он тебе... Это не потому, что он не хочет, а потому, что ты с ним, и ты чужой, как бы. Вот почему молитва. И тем больше, и тем серьезнее, и тем прочнее, тем лучше. Ага, вопросы поступают. Пускай пишут. Почему после искупления прихода ко Христу верующие все равно умирают от болезни, рак? Вот в частности от того, что я говорю. Рак, ВИЧ, как в миру они болели, ВИЧ, так и с Богом. Молодец. Но только одно вы не заметили. Что человек, который болеет ВИЧ или СПИДом с Богом, он его заработал в миру. Есть некоторые вещи, которые мы делали, сами делаем, которые мы сами себя вредим. И когда мы приходим к Богу, первое дело, что Бог делает, Он прощает нам те грехи, которые привели к этим разрушительным действиям. Но потому что тело, оно не, когда мы приходим к Богу, это дух искуплен. Потому что она говорит за искупление, дух искуплен. Но тело вовсе не искуплено. Тело все еще есть плоть. Тело все еще есть немощно. Тело все еще есть материальное. Потому что она остается здесь, на земле. Поэтому тело, болезнь, это все, это не в духе. Все то, что в духе, оно искуплено совершенно хорошо. Но тело остается та же. Значит, болезнь иногда остается та же. Душа остается та же. То есть знание, мозг, интеллект. То есть те грязи, все, извините, гадости, которые мы с вами набрали в миру, считая всякие ерундовые книги, они остались. Поэтому написано в Римлянам 12 глава 1 стих, что теперь, когда мы приходим к Богу, что нужно делать? Обновляться, да, или не то? Да, обновляться Духом Божьим, Духом Богом, Духом, который возроди наш дух, ума вашего, через познание Библии, Слова Его, через познание воли Божьей. То есть, и по мере того, как мы начинаем познавать, мы начинаем, допустим, познавать и такой, что слушай, Бог не только искупил мой дух, но Он еще и заплатил цену, чтобы по молитве к Нему, чтобы я еще исцелился. Это через познание. И как я получаю это исцеление? Это по мере того, как я могу доверять Богу. Что ты же умер за меня. Странами твоими я исцелен или исцелена. Именем Иисуса я стою на это. Это уже зависит от того, насколько ты сможешь перебороть те сомнения и всякие информации противные, которые у тебя были в голове. Если тебе удастся верой победить и стать верой, что ты будешь здоровой, поверить в Бога до конца, это обетование Его, оно начинает осуществляться в твоей жизни. И так дальше во всей сфере жизни. Он говорит, ты уже не будешь хвостом, ты будешь главой. Ты уже не будешь последний, ты будешь первый. Насколько ты в это поверил. И говоришь, что все. И я начинал работать в этом направлении, трудиться, все. Со мной. То есть, вот, теперь нужна вера. Потому что, вера – это язык, который держит связь с Богом. Это рука, которая получает от Бога. Это Бог есть дух. Вот, вера – это язык духа. Допустим, интеллект – это есть язык души. Человек есть дух, душа. Интеллект и разум – это язык души, как ты очень выражаешь себе. А дух, духовный, язык духа есть вера. Надо поверить. А язык материи, материальной жизни, есть плоть. У тебя есть рука, есть созерцание, есть уши, услышишь. То есть плоть тела, есть язык материи, материальной жизни. Поэтому оно нужно нам. А язык души, душевное общение есть интеллект. Насколько ты его развит, насколько ты можешь быть грамотным в этом. И язык духа есть вера. Этим мы говорим, общаемся с Богом. Верой мы общаемся с Духом и так далее. Окей. Какой еще? Ответьте на вопрос. Все. Какие еще у нас там вопросы? Потому то, что я объяснил вам сегодня. То есть, но я прошу вас обязательно, надо прочитать, потому что я только здесь 5 уроков. А я сейчас только что вам читал
одна только абзац. Один только абзац. А вот, а целая страница, вот. Целые 2, 3, 4 страницы каждой теме. А только один абзац я своему, потому что я хочу, чтобы это донесло до вас. Больше, чем даже здесь. Поэтому я это считал. Но здесь очень много, потому что следующая неделя будет другая тема. Значит, все остальные 5 тем о молитве, я даже здесь вообще не затрагиваю. Здесь есть направление молитвы, какие виды молитвы есть, что делать, чтобы молиться, как молиться против сатаны, как молиться за исцеление, как молиться. Это обязательно надо все это иметь. И на домашней группе надо разбирать это, и у себя самому надо это разбирать, и отвечать на эти вопросы. Это делает тебя хозяином земли. Знание делает вас хозяином земли. Аминь.